23 февраля 2021, Калининград. Салют, посвященный Дню Советской Армии Военно-Морского флота. Это ж 30 залпов из орудий ЗИС-3, участвовавших в освобождении Кёнигсберга. О, красота. 30 залпов. Заряжай. Красиво. Давно салютов не было. Ура! Слава Советской Армии и Военно-Морскому флоту! Ура! О, вот эти, от этих взорвушек еще дым полетел. Ой, сейчас смотри. Молодцы, молодежь активная. Надо с каждым залпом чарку пить. А потом будет тяжелый. Ура!
домам, пошли под ними как раз стреляют. О, красиво. Это уже пошел на салют. За машинами все моргают, стали смотреть. Слава советской армии. Молодца. The end.